Свинья под дубом вековым наелась желудей до сыта, до отвала. Наевшись, выспалась под ним, потом, глаза продравши, встала и рылом подрывать у дуба корни стала. «Ведь это дерево вредит», — ей с дубу ворон говорит. «Коль корни обнажишь, оно засохнуть может». «Пусть сохнет», — говорит свинья. «Ничуть меня то не тревожит. В нем мало проку, вижу я. Хоть век его-нибудь ничуть не пожалею. Лишь были б желуди, ведь я от них жирею». «Неблагодарная», — промолвил дуб ей тут, «когда б свое могла поднять ты рыло, тебе бы видно было, что эти желуди на мне растут». Невежда также в ослеплении бранит науки и учения и все ученые труды, не понимая, что вкушает их плоды.